поддержим ребят 10 класса А, которые сегодня представляют на нашей школьной сцене. Быстрее заходим, быстрее, Даша. Маскарад Михаил Юрьевич Лермонтов. Ты жужжит толпа передо мной, но сердце холодно и спит воображение. Они все чужды мне, я им всем чужой. Вот нынешнее поколение, и то я был в его лета, как погляжу. Что, князь, не набрели еще на приключение? Как быть, а целый час хожу. А, вы желаете, чтоб счастье вас искал? Где иного, пустить бы надо в свет. Все, маски глупы. Да маски глупы нет, молчит таинственно, заговорит так мило. Вы можете придать ее словам улыбку, взор, какие вам угодно. Все так, рассказывать легко. Однако ж я все еще зеваю. Ну вот идет одна. Дай Господи. Я знаю тебя. И видно очень коротко. О чем ты размышлял, и это мне известно. А в этом случае ты счастлива меня. Но если не ошибся, я дуротик у нее прелестный. Я нравлюсь, и тебе тем хуже. Для кого? Для одного из нас. Не вижу отчего. Ты предсказанием меня не испугаешь. И я коль очень не хитер, но узнаю, кто ты. Так стало быть, ты знаешь, чем кончится наш разговор. Ха! Поговорим и разойдемся. Право? Налево ты, а я направо. Ну, ежели я здесь, нарочно с целью той, чтоб видеться и говорить с тобой. Но если я скажу, что через час ты будешь, мне клясться, что вовек меня не позабудешь, что будешь рад отдать мне жизнь свою в тот миг, когда я улечу, как призрак без названия, чтоб услыхать из моих одно лишь слово «до свидания». Ха! Ты, маска, умная, а тратишь много слов. Коль знаешь ты меня, скажи, кто я такой? Ты бесхарактерный, безнравственный, безбожный, самолюбивый, злой, но слабый человек. Тебе одному сотразился век, век нынешний, блестящий, но ничтожный. Наполнить хочешь жизнь, а бегаешь страстей. Все хочешь ты иметь, а жертвовать не знаешь. Людей без гордости и сердца презираешь, а сам игрушка тех людей. О, знаю я тебя. Мне это очень лестно. Ты сделал много зла. Невольно, может быть. Кто знает, но только мне известно, что женщине тебя не надо налюбить. Ха, я не ищу любви. Искать ты не умеешь. Скорее устал искать. Но если она вдруг появится и скажет, ты мой, уже бесчувственный остаток ты посмеешь. Но кто ж она? Конечно, идеал! Нет, женщина, а дальше что за дело? Ну, покажи ее, пусть явится мне смело. Ты хочешь многого, обдумай, что сказал. Она не требует ни слез, ни просьб, ни пламенных речей. Ну, клятву дай, оставь все старания, разведать, кто она, и обо всем молчать. Клянусь землей и небесами, и честью моей! Смотришь, теперь пойдем, но помни, шуток нет лишь нами. Вы мне вещей таких наговорили, сударь, которых честь не позволяет перенести. Вы знаете ли, кто я? Я знаю, кто вы были. Снимите маску сейчас. Вы поступаете бесчестно. Почему? Мое лицо вам даже неизвестно, как маска. Что? Я сам вас вижу в первый раз. Что-то слишком вы меня боитесь. Сердиться стыдно мне. Вы трус, пойдите прочь. Прощайте же, но берегитесь. Несчастье с вами будет в эту ночь. Постой! Пропал. Кто ж он? Вот дал мне Бог заботу. Трусливый враг какой-нибудь, а им ведь у меня нет счету. Ха. Прощай, приятель, добрый путь. Кого вы так безжалостно тащили, Евгений Александрович? Так, шутил с приятелем. Конечно, подшутили вы не на шутку с ним. Он шел и вас бронил. Кому? В какой-то маске. Слух завидный у вас. Я слышу все и обо всем молчу, и ни в свои дела не суюсь. Это видно. Так стало быть, не знаете, ну как не стыдно, об этом. А в чем это? Говорят, у вас жена красотка. Ну что ж. А едет к вам тот смуглый в усах? Чтобы тебя засохло глотка. Смеешься надо мной, так будешь сам врага. Он все бежал за мною. Что если бы он сорвал маску? Нет. Да какой судьбой подозревать, что женщина, в которой свет девица с завистью, в полусном забвении на шею кинется, моля дать ей два сладкие мгновения. Не требуя любви, но только сожаления. Дерзко скажет, я твоя. Он это тайны вечно не узнает. Пускай, я не хочу. Он желает на память мне как-нибудь предмет. Кольцо. Что делать? Резко ужасно. Вот счастье. Боже мой, потерянный браслет. С эмалью золотой.
Прекрасно. Отдам ему, пусть ищет с ним меня. Да точно. Вот она. Меж тысячи других теперь ее знаю. Но ты не убежишь. Я вас не убегаю, чего хотите вы? Вас видеть. Мысль смешная перед вами. Это шутка злая. Но цель твоя шутить, а цель моя другая. И если мне небесные черты сейчас же не откроешь ты, то я сорву коварную личину. Я силую. Поймите же, мужчину. Вы недовольны. Мало вам того, что я люблю вас. Нет, вам хочется всего. Вам надо честь мою на поругание, что, встретившись со мной на бале, на гулянии, могли бы вы друзьям со смехом рассказать смешное приключение и, разрешая их сомнения, примолвить вот она и пальцем указать. Ха, я вспомню голос твой. Пожалуй, вот уж чудо. 100 женщин говорят все голосом таким. Вас пристыдят, лишь адресуйтесь к ним, и это было бы не худо. Но счастье мое не полно. А как знать, вы, может быть, должны судьбу благословлять за то, что маску не хочу я снять. Быть может, я стара, дурна, какую милую сделали бы мне. Ты хочешь испугать, но зная прелести твоих лишь половину, как остальных не отгадать? Прощай навеки. О, еще мгновение. Ты ничего на память не оставишь. Нет к тебе безумца сожаления. Вы правы, жаль мне вас. Возьмите мой браслет. Я в дураках. Есть от чего рассудка лишиться. Кто этот злой пророк? Он должен знать меня. Вряд ли это шутка. Не в пользу послужил ваш давешний урод. Душевно радуюсь. Но счастье налетело, само собой. Да, счастье вечно так. Лишь только я схватил и думал, кончил дело, как вдруг... Теперь себя могу уверить смело, что если все не сон, так я большой дурак. Не знаю ничего, и потому не спорю. Да вы все шутите, нельзя помочь Легорию. Я все вам расскажу, как я был удивлен. Плутовка вырвалась, и вот, конец прижалобных. А начали не худо. Но покажите-ка, браслет довольно мил. Где-то я видал такой же. Да нет, не может быть, забыл. Где отыскать ее? Любую подцепите. Здесь много их искать не надо. А если не она? Ну что ж за беда? Вообразите. Нет, я ее сыщу на дне морском. Браслет поможет мне. Ну, сделаем два дура. Но ежели она не вовсе дура, то здесь все простыл след. Подумаешь, зачем живем мы? Для того ли, чтоб вечно угождать на чуждый нрав и рабствовать всегда? Жорж Санд почти что прав, что ныне женщина. Создание без воли, игрушка для страстей и прихоти других. Вне свет судей, без защиты в свете, она должна таить в себе весь пламень чувств своих. Или душить их в полном цвете, что ныне женщина. Катаясь я в санях, и мне пришла идея к тебе заехать, Монаму. Мысль превосходная, как и всегда у вас. И что ты прежнего бледнее, несмотря на ветер и мороз, и красные глаза. Конечно, не от слез. Я дурно ночь спала, и ночью нездорова. Твой доктор нехорош, возьми другого. Ах, князь. Я был вчера у вас с известием, что наш пикник расстроен. Прошу, садись, князь. Я спорил лишь сейчас, что огорчитесь вы, но вид ваш так спокоен. Мне право, жаль. А я так очень и рад. Пикник в 20 я отдам за маскарад. Вчера вы были в маскараде? Был. А в каком наряде? Там было много. Да, и там под маской я узнал иных из наших дам. Конечно, вы охотница рядиться. И объявить вам, князь, должна, что ваша клевета немало не смешна. Как женщине порядочной решиться отправиться туда, где всякий сброд, где каждый ветреник обидит, осмеет. Стоит быть узнанной. Вам надо настыдиться, отречься от подобных слов. Отречься не могу. Стыдиться же готов. Вот время объяснения. Я в магазине ничего видел вас. В каком? В английском. Давно? Сейчас. Мне удивительно, что вас я не узнала. Вы были заняты. Браслет я прибирала вот к этому. Превеликий браслет. Ну где ж другой? Потерян. В самом деле? Что ж странного? И не секрет, когда? 3-го дня. Вчера на той неделе, зачем вам знать, когда? Я мысль свою имел довольно странную, быть может. Смущается она. Вопрос ее тревожит. Ох, эти скромницы. Я предложить хотел свои услуги. Он может отыскаться. Пожалуйста, ну где? А где ж потерян он? Не помню. Как-нибудь на бале? Может статься. Или кому-нибудь там память подарю. Откуда вывели такое заключение? И подарил его кому? Мужу? Будто в свете только муж.
Приятельность у вас толпа, в том нет сомнения. Ну пусть потерян он, а тот, который вам его найдет, получит ли от вас какое награждение? Смотря. Но если он вас любит, если вас потерянный свой сон он отыскал, и за улыбку ваше слово не пожалеть ничего земного. Но если сами вы когда-нибудь ему решились намекнуть о будущем блаженстве, если сами под маску не узны, ласкали вы его любви словами, Боже, ну поймите же. Из этого всего я то лишь поняла, что слишком вы забылись. И нынче в первый и последний раз прошу не говорить со мной покорно вас. О, Боже, я мечтал. Уж ли вы рассердились? Ты отвертелась. Добро, но будет час, и я своей достигну цели. Адьё, Маше, до завтра, мне пора. Да подожди, с тобой мы не успели сказать двух слов. Я завтра жду тебя с утра, и день покажется длиннее недели. Я отомщу тебе. Вот скромница нашлась. Пожалуй, я дурак, пожалуй, отречется, но я узнал браслет. Задумались, князь? Да, многое раздумать мне придется. Как кажется, ваш разговор был оживлен. О чем был спор? Я утверждал, что встретил в маскераде. Кого? Ее. Как, Нину? Да, я доказал ей. Я вижу, в глаза людей злословить рады. Ха! И странности решаюсь иногда. Так пощадите хоть заочно, к тому же доказательств нет. Нет? Только мне вчера был дан браслет, и у нее такой же точно. Вот доказательство. Логический ответ. Такие же есть в каждом магазине. Нет, я ныне все изъездил их и тут убедился, что только два таких. Я завтра ждал совет полезной Нине. Не доверяться болтунам. А мне совет какой? А вам? Смелее продолжать с успехом начатое. И дорожить побольше честью дам. За два совета я вам благодарен вдвое. Под честью женщины так ветрено шутить. Откройся я ему, со мной бы было тоже. Прощайте, князь, не мне вас уводить из заблуждения. О нет, избави Боже. Ах, шприх-то вечно кстати. Помилуйте, я был бы очень рад, когда бы мог вам быть полезен. Покойный ваш супруг. Всегда ты так любезен. Блаженной памяти барон. Тому лет 5 назад, я помню. Занял 1000. Знаю, но проценты за 5 лет я отдам сегодня же. Мне с нужды в деньгах нет, я так, случайно вспоминаю. Что нового? У графа одного наслушался и сейчас лишь вышел. Историю светит тьма. А ничего про князя Звездича с Арбенина не слушал? Нет, как же, слышал, нет. А об этом говорил и замолчал в свет. А что лишь, я не помню, вот ужасно. Он, если это так уж гласно, то нечего и говорить. Я бы желал узнать, как вы об этом изволите судить. Они осуждены уж светом, а впрочем, я могла бы их подарить советом. Сказала бы ему, что женщины ценят настойчивость мужчине, хотят, чтобы он сквозь 1000 преград к своей стремился героиней. А ей бы пожелала я поменьше строгости и скромности по воле. Прощайте, мсье Шприх. Обед ждет меня сестра, пропостала с вами голос. Теперь я спасена, полезна мне. Не беспокойтесь, я понял ваш намек и не дождусь повторения. Какая быстрота ума, соображения, тут есть интрига. Да, вмешаюсь в эту связь, мне благодарен будет князь, я попаду к нему в агенты, потом сюда с рапортом перелечу, и уж тогда авось хоть получу я 5-летние проценты. Чувствуем я верю иногда. Возьми, от скуки вот лекарство. Да, это прохладит. О, как не прохладить? Здесь нам не скучно. Как же быть? Чтобы не скучать с людьми, то надо приучить себя смотреть на глупость и коварство. Вот все, на чем вертится свет. Ты прав. Ужасно. Да, ужасно. Душ непорочный нету. Нет. Я думал, что нашел одну. И то напрасно. Что говоришь ты? Я говорю, что лишь одно такое отыскал я. Тебя. Ты бледен? Много танцевал. А помнишь, Мунани, ты с места не вставал. Так верно, потому что мало танцевал я. Возьми, поставь на стол. Все, все, ни капли не оставить мне. Жестоко. Шаг сделан роковой. Назад идти далеко, но пусть никто не гибнет за нее. Как ты не можешь? Ничего, я болен.
Поедем поскорее домой. Поедем, ну скажи мне, милый мой, ты нынче пасмурен, ты новенький доволен. Нет, нынче я доволен был тобой. Я чуть не жалился. Было здесь мгновение, когда хотела броситься вперед. Нет, пусть совершается судьба разделения, а действует потом настанет очередь. Мой муж меня пугает. Отчего? Не знаю. Он молчит. И странен взгляд его. Мне что-то душно. Верно, от корсета. Я бледна. Как смерть бледна. Но в Петербурге кто не бледен, право. Одна лишь старая княжна, и то румяна. Цвет лукавый. Как новый вальс хорош. В каком-то упоении кружилось я быстрее чудное стремление. Меня и мысль мою невольно мчала вдаль, и сердце сжалось. Не то чтобы печаль, не то чтоб радость. Как этот князь мне надоел. А право, жаль безумного мальчишку. Что говорил он тут? Злодей и наказать. Кавказ, беда, вот бред. Ты здесь? Я здесь. Я, кажется, больна, и голова в огне. Пойди сюда, поближе. Дай руку. Чувствуешь, как вся горит она? Зачем я там мороженое ела? Я, верно, простудилась, а тогда не правда? Мороженое? Да. Мой милый, я с тобой поговорить хотела. Ты изменился с некоторых пор, уж прежних ласк я от тебя не вижу. Отравит голос моих людей твой взор. И все за маскирату, я их ненавижу. Я заклялась в них не ездить никогда. Не мудрено. Теперь без них уж можно. Что значит поступить хоть раз неосторожно? Неосторожно? О! И в этом вся беда. Обдумать все заранее надо было. Ой, если бы я нрав заранее знала твой, то верно не была бы твоей женой. Терзать себя, страдать самой, как это весело и мило. И то, к чему тебе моя любовь? Какая тут любовь? Ну что мне жизнь такая? Ты права. Что такое жизнь? Жизнь вещь пустая. Покуда в сердце быстро льется кровь, все в мире нам и радости отрада. Пройдут года желаний и страстей, и все вокруг темнее и темней. Что жизнь? Давно известная шарада для упражнения детей. Где первое — рождение, где второе — ужасный ряд забот и муки тайных ран. Где смерть последняя, а целая — обман. Пройдет, пустое, молчи, послушай. Я сказал, что жизнь лишь дорога, пока она прекрасна. А долго ли? Жизнь как бал. Кружишься весело, кругом все светло, ясно. Вернулся лишь домой, наряд измятый снял. И все забыл, и словно что устал. Но в юных летах лучше с ней проститься, покуда ум был им тяготиться, покуда с смертью легка еще борьба. Но это счастье не всем дает судьба. Нет, я жить хочу. К чему? Евгений, я мучусь, я больна. А мало ли мучений, которые сильнее, ужаснее твоих? Пошли за доктором. И сколько утешений там мучеников ждет? Но я жить хочу. Жизнь — вечность, смерть — лишь миг. Но я молю, пошли скорей. Не пошлю. Конечно, шутишь ты, но так шутить безбожно. Я умереть могу. Так скоро? Нет еще. Осталось полчаса. Ты меня не любишь. А за что же тебя любить? За то, что целый ад мне в грудь ты бросила? О нет, я рад. Я рад твоим страданиям. Боже, боже, ты смеешь требовать любви. А мало я любил тебя, скажи. А этой нежности ты знала ли цену? А много ли хотел я от любви твоей? Улыбку нежную, приветный взгляд очей. И что ж нашел? Коварство и измену. Возможно ли меня продать? Меня за поцелуй глупца? Меня, который по слову первому был душу рад отдать? Мне изменить? Мне? И так скоро? О, если бы вину свою сама я знала, то... Молчи, или я сойду с ума. Когда же эти муки перестанут? Браслет мой князь нашел. Потом каким-нибудь клеветником ты был обманут. Так я был обманут? Довольно, я ошибся. Возмечтал, что я мог быть счастлив. Думал снова любить и веровать, но сейчас судьбы настала, все прошло как бред больного. Быть может, я бы успел небесные мечты осуществить, предавшейся надежде, и в сердце поживил все, что цвело в нем прежде. Ты не хотела, ты! Творец небесный, пощади! Не слышит он, но ты все слышишь, ты все знаешь, и ты меня всесильный оправдаешь! Остановись, хоть перед ним не лги! Нет, я не лгу. Я не нарушу его святыни ложную мольбой ему. Я предаю страдальческую душу. Он твой судья. Защитник будет мой. Теперь молиться время, Нина. Ты умереть должна через несколько минут. И тайной для людей останется кончина твоя. И нас рассудит только Божий суд. Как умереть?
Я знал заранее, что это вас встревожит. Смерть, смерть, он прав. Груди огонь, весь ад. Да, я тебе на бале подал яд. Не верю, невозможно. Ты надо мной смеешься. Нет, в душе твоей есть искра доброты. С холодностью такой меня ты не погубишь все эти дни. Не отворачивайся так, Евгений. Не продолжай моих мучений. Спаси меня, развей мой страх, взгляни сюда. Смерть в твоих глазах. Да, ты умрешь. Я стану здесь один, один. Когда пройдут, умру и буду все один. Ужасно. Но ты не бойся. Мир прекрасный тебе откроется, и ангелы возьмут тебя в небесный свой приют. Да, я тебя люблю, люблю. Я все забвение, что было, предал. Есть граница мщения, и вот она, смотри. Убийца здесь твой, как дитя, рыдает над тобой. Сюда, сюда, на помощь! Умираю! Яд! Яд! Не слышат! Понимаю, ты осторожен! Никого не идут! Но помни, есть небесный суд! Я тебя, убийца, проклинаю! Проклятие! Что пользы проклинать? Я проклят Богом! Бедное создание! Ей не по силам наказание, бледна. Но все черты спокойны, не видать в них ни раскаяния, ни угрызений. Уже! Прощай, Никита. Я умираю. Невинна. Ты злодей. Нет, нет, не говори. Тебе уж не поможет ни ложь, ни хитрость. Говори скорей. Так я был обманут? Так шутить не смеет сама к любови моей. Молчишь? О, месть тебя достойна. Но это не поможет, ты умрешь. И будет ли людей все тайно? Будь спокойна. Теперь мне все равно. Я все ж невинна перед Богом. Все ложь. Нету слов. А теперь очень осторожно убираем стекло, садимся.